Шановні друзі, в ефірі програма це вас хвилює в студії Катерина Тригубова. Як завжди, посередах в цій студії, в прямому ефірі, ми обговорюємо гострі соціальні питання, шукаємо вихід з складних життєвих ситуацій і дізнаємося про ту допомогу, яку можуть оказати організації, які працюють в нашій області, в нашому місті, людям, які попали у такі скрутні життєві обставини, які хворіють на туберкульоз та віл снід, які. Намагаються повернутися до нормального життя після перебування в установах виконання покарань і є наркозалежними. Ми шукаємо цей вихід, дізнаємося інформацію про те, як можна допомогти таким людям, і спілкуємось з вами. Працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон 76 92 42. Будь ласка, якщо... Ця тема вас цікавить. Якщо у вас є проблемні питання, будь ласка, телефонуйте до нашої студії. А я рада вітати гостю нашої студії Тетяна Васильівна-Добридник, директор Миколаївської обласної громадської організації Незалежна соціальна адвокація та правозахист. Вітаю вас в нашій студії Добрий день. ще раз. Поки ми чекаємо на дзвінки телеглядачів. Я сподіваюся, що вони у нас будуть, незважаючи на те, що літа і пора відпусток. Давайте почнемо спочатку і розкажіть, будь ласка, як давно працює ваша організація, якими коштами і хто в ній працює, які спеціалісти? Ну що, наша організація можна сказати, може бути і много, ну може бути і мало. Мы организованы с 2006 года. Работаем. Ну, начали работать на общественных началах. Конечно же, мы подумали о том, чтобы устав нашей организации был поставлен так, чтобы можно было охватить те вопросы, которые нас больше всего интересуют. В организация состоит из юристов, только с юристов. И это изначально в статуте было заложено, но мы планировали о том, что мы будем привлекать специалистов, которые будут необходимы по проблемным вопросам, которые предстоят нам разрешать. На сегодняшний день так и состав у нас остался, у нас работают юристы. И с чем наша организация занимается сегодня? Конечно же, в первую очередь, это прием граждан, потому что юрист, чем он должен заниматься? Разрешать проблемные вопросы правового характера. И, конечно же, прием граждан осуществляется. Где нас можно видеть, в каких местах? Учитывая, что мы работаем с государственными службами, это Департамент исполнения наказаний, Управление внутренних дел, социальная служба, на каждой территории нам предоставлена общественная приемная на безоплатной основе, потому что консультирование ведется бесплатно. И это очень значимо и важно, потому что мы как раз и консультируем людей, которые, в общем-то, не имеют средств оплатить работу адвоката или юриста. В наше время это большая редкость, кто может себе это позволить. На новостроенный один корабельном районе это общественная приемное предоставлено управлением социальной защиты труда населения. Департамент исполнения наказания открыл общественную приемную общественного совета по правам, и я работаю в этой общественной приемной. Более того, при управлении внутренних дел тоже работает общественная приемная общественного совета по правам человека, и тоже мы принимаем участие в приеме граждан. В принципе, я всегда говорю о том, что если вы хотите нас видеть вне территории этих государственных учреждений, мы можем прийти в любое место, куда вы укажете, даже выезд на дом, если это больной человек и не имеет такой возможности. Я сейчас попрошу нашего режиссера вывести на экраны номера телефонов, по которым можно связаться с Татьяной Васильевной, с ее сотрудниками, и адрес приемной, которая находится на Новостройной 1, это та приемная, куда могут прийти граждане со своими проблемами, и получить консультацию, такую, которая им нужна. Давайте продолжим дальше. Вот, кроме того, что когда мы готовились к эфиру, да, я знаю, что вы работаете ну, не только директором этой общественной организации, вы 18 лет служили да, в да, да. внутренних войсках, вы непосредственно вы, вы имеете юридическое образование, Потому то есть что? вы большую часть своей жизни посвятили работе с такими вот трудными людьми, скажем так, да, с людьми, которые по своей или воле, не по своей или воле, в зависимости от обстоятельств жизненных попали в беду скажем так, в беду. Что заставило вас уже заняться общественной работой и где еще, кроме вот общественных приемных, да, какие у вас есть должности, занятия, да, и как, каким образом вы можете помочь людям не только как директор общественной организации, но и как юрист, как советник, и сотрудник да это правда действительно после службы в органах внутренних дел я стала заниматься общественной деятельностью и конечно же будучи государственным служащим точка зрения была такова что за моими плечами была государственная структура и позиция была четко представлять ее интересы это не значит, что быть слепым и не видеть, что есть проблемы у людей. Но, тем не менее, по выходу на пенсию я, конечно же, решила заниматься этой деятельностью, потому что, занимаясь каждым в отдельности, я понимала, что я имею силы и возможности чем-то оказать помощь в каком-то либо направлении. И потому, конечно же, при управлении внутренних дел на протяжении пяти лет я была уполномоченным по правам человека. На сегодняшний день тесно мы стали работать с департаментом исполнения наказаний, и я заступник общественного совета по правам при департаменте исполнения наказаний. Учитывая, что невозможно уйти юристу без управления юстиции, мы тоже имеем свое там присутствие и есть у нас уполномоченный по работе с Европейским судом, я являюсь советником уполномоченного и считаю необходимым э, информировать население о том, что есть такая служба. Если вы решили на сегодняшний день свои завернения направлять в Европейский суд, пожалуйста, приходите, советуйтесь, консультируйтесь. Вы должны знать, что только лишь после того, как выполнены все условия национального э, судопроизводства, только тогда вы можете обращаться в Европейский суд. Более того, конечно же, социальная служба, управление защиты труда населения, с которым мы тесно работаем, советник которого я являюсь тоже городского департамента, есть необходимость работы с пенсионерами, инвалидами, ветеранами. Каждый четверг я принимаю там лично на новостроенный один наших пенсионеров, инвалидов, ветеранов с целью оказать им помощь. И вы знаете, довольно успешно. Если по 60 заявлений только за один квартал мы отправляем в суд, корабельный суд по пенсионным обеспечениям, по возможности не выплат определенных государственных. Это очень существенно, и мы не просто оказали помощь, мы им сопровождаем, чтобы эти вопросы были разрешены. Но есть финансовая проблема государства, и это практически очень сложно. Но на сегодняшний день наша организация старается выполнять ту работу, которую невозможно обычному гражданину выполнить по работе с государством. Вот одним из направлений если взять этот год непосредственно, мы взяли при поддержке фонда Рената Ахметова и также поддержки благотворительного фонда «Интеллектуальная перспектива» мы разработали проект, связанный по сопровождению осужденных, и которые находятся в местах лишения свободы, которые болеют за разные формой заболевания, то есть туберкулез. Невозможно остаться равнодушным, когда говоришь об этом заболевании. Мы много работали о СПИДе, говорили, писали, методические пособия, наработки законодательные имеем. Но тем не менее в этом году мы взяли за работу по туберкулезу. И вы знаете, очень мы внутренне, в общем-то, удовлетворены той работой, что мы сделали, потому что мы взяли за основу профильный приказ, который объединяет пять служб нашего города которые обязаны сопровождать осужденных с заболеванием туберкулез. И э, путем мониторинга, который мы провели, мы посмотрели, какие есть недостатки. И недостатки очень существенные, большие. И наша задача была, чтобы каждый друг друга услышал, чтобы они выполнили требования законодателя. И вы знаете, наблюдательная комиссия при областной администрации нашей по сопровождению осужденных взяла контроль и поддержку нашего проекта по этому направлению. И на сегодняшний день проект закончен, но работа продолжается. Почему? Потому что если мы приходим в милицию, мы видим, что э, осужденные ставятся на учет на общих основаниях, но нет выделения четкого о том, что это имеет человек заболевание туберкулез, а все-таки он находится в обществе, и он должен лечиться, он проходить должен курс лечения, и сопровождение его необходимо. То же самое управление социальной защиты. Прошу прощения, у нас есть звонок в студию. Да. Здравствуйте, мы слушаем вас. Добрый день. Я хотел бы задать вопрос, Татьяна Васильевна, вот, по поводу, если возможность человеку, заключенному вот, в СИЗО, получить вот, бесплатную консультацию или даже какую-то медицинскую вот, помощь. Ну, как это правильно сформулировать? Понятен. Вопрос понятен, и вы знаете очень правильно, что вы обратились именно ко мне, потому что у нас подписан договор непосредственно с руководством СИЗО о том, что мы один день в неделю можем приехать по наличию собранных консультаций проводить консультации осужденных на местах. Те, которые уже осуждены на сегодняшний день, и те, которые находятся под арестованные в арестном доме, а те, которые имеют возможность общаться с нами напрямую без разрешения следователя. Это в первую очередь. И на сегодняшний день сопровождение в СИЗО людей, мы тоже имеем такую возможность. Более того, от комиссии нашей при администрации мы бываем довольно часто в СИЗО и с проверкой о нарушении прав, о соблюдении прав этих людей. Мы более того проверяем и наличие и коммунальных условий, и как они кушают, в чем они одеты, как они обуты. Нас все интересует. Это есть какой-то определенный день? Значит, мы раз в квартал выезжаем в любую колонию нашей области. Из семи колоний мы бываем в каждой. СИЗО в том числе. Спасибо. У нас еще один звонок. Здравствуйте, слушаем вас. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я проживаю Так. Колодезная 5Б, квартира 12, центрального района. Я участник войны, но я инвалид второй группы. Мне 83 года. Я прошу, чтобы мне дали приставку к телевизору, а мне ответили, ваше заявление уже ушло в Киев, потому что написали, что у меня есть два года назад, мне дочь была еще год назад жива, поставила, поставила кабельная, дочь умерла. Платить я дорого не в состоянии. 37 рублей каждый месяц с моей мизерной пенсии. Согласитесь, я хочу бесплатно пользоваться кабельным. А, ну, здесь не к И... Татьяне Васильевне, я, наверное, тоже могу ответить вам. Смотрите, вы, наверное, имеете в виду тюнер, да, эту приставку, которая э, дает да, да. возможность смотреть телевидение в цифровом Качество, формате. Да. Да. А, вне зависимости от того, есть у вас кабельное или нет, у вас кабельного, вы попадаете в ту категорию, которую должны бесплатно обеспечивать э, этой приставкой. Вы должны обратиться в свой центр в районной центр соцзахисту свой либо ваш родственник то есть если вы не можете сами написать заявление вот и вам обязаны предоставить, то есть вне зависимости от того, есть у вас кабельное телевидение, нет у вас кабельного телевидения, так что обращайтесь, вам обязаны это сделать, и ваше заявление никуда не денется, оно будет отработано. Единственное, что, конечно, по-моему, в течение установить. двух лет, да? Да, Именно. я могу вас дополнить, что если ваши права будут нарушены, пожалуйста, запоминайте мой телефон, звоните мы окажем вам общественный контроль по этому вопросу, потому что действительно бесплатная установка производится после того, как заявление Ваше будет отправлено в Киев. Фирма, которая находится в Киеве, она проверяет конкретно пенсионера, наличие его льгот, проверяет дело, которое на вас оформило управление соцзащитой. Только лишь тогда принимает решение и почтовым переводом вы получите данную установку, вам ее установят и будет качественно виднее. Будьте добры, пожалуйста, запишите. Запишите тот телефон, который вы видите на экране. Там два номера телефона, которые вам удобно, пожалуйста, записывайте. Да. И если будут ваши права нарушены, пожалуйста, обращайтесь к Татьяне Васильевне. Мы же продолжаем, мы же продолжаем. Вот насколько вам легче или сложнее, интереснее может быть заниматься вот вашим делом, да, как общественнику? То есть вот много лет вы были действительно государственным служащим. Это определенные налагало на вас, естественно, были обязанности, но и были права, причем достаточно широкие, которые неукоснительно э, все э, организации, с которыми вы сотрудничали, э, соблюдали, да? Насколько вот сложнее или, может быть, легче работать как общественным организации, Насколько ваш, ну, ваши полномочия стали шире, может быть? Насколько вы свободнее себя чувствуете, вот? Да, в этом я понимаю, поле? о чем вы говорите. Конечно, для государственного служащего как бы одна стезя, как можно пробить вопрос и решить проблемные вопросы. Вы знаете, неимоверно сложно быть правозащитником человеком с народа, народным адвокатом, чтобы решить вопросы на территории государственного служащего. Я, может быть, в отличие от других, имею большую дружественную семью за плечами, которая меня поддерживает. Это мои партнеры, мои общественные организации. Благодаря этим именно организациям я была и выдвинута на такой уровень э, внимания. Потому что, ну, наверное как личность что-то знаю, и, наверное, как юрист, наверное, тоже имею определенный профессионализм. И на сегодняшний день такие организации, с которыми я начала работать, это пенисарная инициатива, это девчонки, которые, в общем-то, надо снимать шляпу перед ними, работают в колониях в самых тяжелых условиях, но тем не менее, когда им нужна моя помощь, помощь наших сотрудников. Мы всегда там, мы всегда с ними помогаем. Точно так же организация Всеукраинская организация бывших осужденных преодоление, Подолание. Эта организация очень огромная, большая. И все осужденные, которые имеют возможность контактировать с этой организацией, они знают наши телефоны, они помогают. И вы знаете, не уч... бывает довольно часто, если я иду тоже с МВД, я иду впереди, они идут сзади. Это просто сопровождение, практически конвой. Если мне приходится обращаться в структуру государственную, то уже при облдерж администрации, опять же, такие организации, как даже, вы знаете, не обязательно это должны быть осуждены, это те же пенсионеры, инвалиды, ветераны, они ждут, они звонят, они беспокоятся обо мне, даже если мне стоит заболеть, меня всегда находят, они интересуются, что я, как я, где и я. очень благодарна тем людям, которые, в общем-то, оказывают такое должное ко мне внимание. Мы работаем в партнерстве, и это очень облегчает мою работу коллективная работа дает очень много, ну конечно же очень много дает донорская работа, то есть работа в рамках проекта. Это тогда мы можем оплатить работу своих служащих, своих сотрудников за выполненный определенный труд. И это очень важно. Поэтому вот, закончив этот мощнейший проект по законодательству, мы прошли через наблюдательную комиссию, выдвинули определенные рекомендации, которые поддержал и Тупдин Спансер, и Облздрав, и МВД, и Департамент исполнения и наказаний очень глобально проведена работа, и мы пришли к единому согласию, мы услышали друг друга, и сейчас на сегодняшний день уже запланирована новая рабочая встреча на 27 число о том, чтобы готовить законодательные инициативы по работе по туберкулезу. Ну, точно так же и в прошлом году мы работали, выполняли работу по социальному заказу. Мы одна из немногочисленных областей, которая работала при поддержке управления семей молодежи. Благодаря Николаю Васильевичу Жуку мы очень много сделали, и мы мы, скажем так, родили положение в социальном заказе, потому что мы считаем, что общественные организации должны работать в рамках государственных программ, получать деньги за выполненный труд, делать ту работу, которую не может делать государство, и быть почетным в этом направлении. В общем-то, проектная деятельность — это одно направление, работа, согласно уставу, — это другое направление, но все в комплексе дает позитив, и, в общем-то, я… вот это выиграют только люди. Насколько сложно или тяжело сотрудничать с государственными организациями? Насколько вообще легко они идут на контакты, соглашаются с тем, что э, ваши предложения, да, к ним нужно прислушаться, к ним необходимо прислушаться, и э, их работа только станет лучше от того, что э, будет какой-то совместный вариант. Вы, так, вы знаете, это довольно каверзный такой вопрос, потому что ну, неимоверно сложно работать с государственными структурами. Почему мы приходим и предлагаем, вот лично моя организация, предлагаем лично мы то, что возлагается на эту структуру. Мы не уходим ни влево, ни вправо, мы идем только то, что нужно. И, Конечно, учитываем требования наших клиентов, то есть населения. Иногда мы приходим, государственный служащий говорит, а да нам это не надо, извините, это ваши проблемы. Мы ищем письма поддержки, мы не всегда их можем получить. Потому что, чтобы заинтересовать государственного служащего выполнять то или иное направление, он смотрит, а есть ли приказ на эту тему, а есть ли требование какое-то, чтобы выйти с какими-то новыми инициативами, разработать новые методические рекомендации, или же, может быть, выйти с предложением, чтобы улучшить жизнедеятельность к определенной категории населения, Нужны на все время оплата труда, и их тоже можно понять. Очень много сейчас возложено на общественных началах в дополнительных своим нагрузкам, по должностным нагрузкам. Даже та же наблюдательная комиссия, которая существует в районах по работе с осужденными, это ряд функций возложено на определенных лиц государственных служащих как дополнительная нагрузка. Этот человек не имеет специально оклад должность заниматься только этим направлением. И, конечно же, когда мы приходим и просим и говорим, что вот есть проблема, давайте решать. И, конечно же, учитывается и личность, кто приходит, и какая организация, ее возможности, финансовые возможности, какой штат, какие люди работают, чистота и искренность выполнения обязанностей, которые они возлагают на себя. И только после того, как нас изучили, когда к нам есть доверие, тогда нам идут навстречу. Но это очень длинный путь, это непросто. И государственные служащие присматриваются к нам. Ну а мы, конечно, им. Ну, все-таки вот на сейчас, да, по прошествию, 2006-2012, да. Вот как было в начале и как сейчас изменилась ли ситуация, я понимаю, что доверие, видимо, стало больше, потому больше, что на протяжении больше, стольких больше. лет вы работаете, никуда не деваетесь, да, стабильно идете и развиваетесь. С кем, вот кого бы вы хотели похвалить из своих партнеров, скажем так, да, вот с кем вам приятнее всего работать? Ну, вы знаете, мы, я, например, очень благодарна, э, ну, прежде всего, Министерству внутренних дел, управлению, которое приняли нас, приняли мою организацию, стали считаться с нашими требованиями, подходами. Э, мы очень много лет работаем с начальником управления общественной безопасности с Трещуком Анатолием Валерьевичем. Алексеенко, Владимиром Викторовичем. Ребята, все, кто носит погоны, никогда не отказывают мне в той или ином документе или же просто в организационной работе. И здесь есть свой плюс. У нас есть хорошее партнерство с МВД. Хорошее партнерство у нас с Департаментом исполнения и наказания. Мы очень благодарны замначальника управления департамента Нестеренко Андрею Алексеевичу. Вы знаете, вот с приходом именно этого человека на должность много изменилось и в методическом плане, и в организационном плане. И жалобы, которые приходят ко мне лично, вот, и в звонках, и в письмах, нет, нет никаких проблем, просто позвонить и сказать, вот есть такая жалоба, прошу обратить внимание. И нет бюрократизма такого, а письмо, а почему не пришел, почему не приехал. Один звонок и начинаются вопросы. И, конечно же, может быть, граждане сейчас могут мне не верить, но я вам скажу честно, что вот есть такое партнерство, и даже по праву телефонному я могу решать вопросы, не выходя из кабинета. И слава богу, что это благодаря партнерству. Конечно же, большую работу департамент городской труда и социальной защиты населения, благодаря Бондаренко Сергею Николаевичу, мы имеем общественную приемную для населения. Пенсионеры от этого выигрывают. Многие приходят и просят. Вы знаете, такие бывают ситуации, что... Ну как против родной дочери бороться или там родного сына, когда мама сидит на улице, на лавочке, и она не может зайти в дом, потому что закрыта дверь, она на работе. Многие родители болеют, многие просто остаются вы знаете, в старости без сопровождения, благодаря тому, что дети живут далеко. И мы разъясняем те требования, которые есть при управлении социальной защитой. И ну, благодарностью к ним отношусь, потому что тоже достаточно позвонить, направить без бумаги, без заявления, нормальное отношение к нашим подходам. Вот эти три службы, три государственные службы, которые помогли нам решить вопросы с бывшими осужденными, с арестованными и пенсионерами-инвалидами. Конечно же, мы хотим сейчас немножко улучшить работу с управлением у справах детей. Почему? Потому что руководитель поменялся, мы надеемся, что нас там тоже примут, мы будем писать грантовые какие-то поддержки, конечно же, личные приемы, личное участие. И если есть такие возможности, может быть, у вас, часто к нам обращаются люди, которые требуют, ну, возможно, рекламной кампании по вопросу оказания финансирования потому что я член всеукраинской организации по защите прав пациентов и очень много больных людей. У нас была общественная приемная в Ахмадите в Киеве, и когда были возможности, мы отправляли и нам оказывали помощь. На сегодняшний день есть просто Заявка, нам нужны деньги для операции и возможных, необходимых каких возможностей. Конечно же, мы будем давать такие рекламы, мы будем говорить, мы будем обращаться, мы бываем в больницах везде, но бывает этого очень мало. И, конечно, средства массовой информации нам было большой помощником. И как бы в перспективы в плане больше дружить со средствами массовой информации. Очень немного времени осталось, но я вот вижу памятку, можно о ней да. поподробнее? Я хотела бы сказать, что наша организация не просто принимает людей, лоббирует определенные вопросы, ведет судебные тяжбы. Мы еще пишем методические рекомендации. Эта памятка разработана нашим партнером Подолания, Всеукраинская организация по защите прав осужденных, бывших осужденных. Здесь можно увидеть реквизиты определенные. Вы можете ее у нас получить, позвони мне по указанному телефону. Чем она хороша? Что здесь контакты по всей Украине, всех общественных организаций, которые работают в этой категории. Более того, мы тоже издаем свои методические пособия. Мы в этом году писали очень много и для судьев, и для населения, и для общественных организаций. Это достойные методические пособия, которые заказаны нашими донорами. Коалиция вещественных организаций, благотворительным фондом Альянс Вещпит в Украине, ну и многие другие. Одна минута буквально осталась. Давайте еще раз повторим, где можно получить информацию о вашей деятельности, куда можно обратиться и пожелания нашим телезрителям и людям, которые нуждаются в помощи. Вы можете к нам обратиться каждый четверг. Улица Новостроенная, 1, Управление социальной защиты труда и населения. Это общественный приемный для ветеранов. Каждый четверг с 10 до 12. Каждую среду вы можете обратиться на декабристов 5. Это управление МВД Украины Николаевской области. По пятницам прием генерала в среду принимает Общественный совет по правам человека. Также в среду принимает и департамент исполнения наказания, так что вы один день можете потратить на одни походы. Также во второй половине дня, это на улице с Паской, департамент исполнения наказаний, с трех часов дня вы можете увидеть в общественной приемной меня и мы можем с вами поговорить конкретно о приеме и по проблемах. Более того, я бы просто рекомендовала запомнить наш телефон, и в нужный час, в нужное время мы можем выйти к вам для беседы в то место, где вам удобно. Это очень мы довольно мобильная организация, и мы можем себе позволить встречаться вне территории. Ну и пожелание, конечно же, никогда не подойти духом. Всегда старайтесь выходить из положения и, в общем-то, искать пути решения своих проблем. Потому что, ну, как говорят, умирают все вместе, а выживают поодиночке. Но мы в это время стараемся быть вместе с вами и оказать вам существенную помощь. Дякую большое. К сожалению, рамки нашого эфира не позволяют нам продолжить нашу беседу. Я дякую вам за цікаву та корисну бесіду. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами цей час, за те, що ви спілкувалися, ставили свої питання. По середах ми в цій студії в прямому ефірі обговорюємо гострі соціальні питання і шукаємо вихід зі складних життєвих ситуацій. Будьте з нами, з телеканалом Миколаїв. Ми працюємо для вас, ми працюємо з вами. До нових зустрічей на телеканалі Миколаїв.